повторюсь, живу, ну, по крайней мере, жил очень долгое время среди подобных сует. Это меня пока очень сильно, прямо-таки, знаете, чтобы я был поражен. Ну, деревья, типа, фиг знаю, обычная вроде суета. Еще найди, попробуй эту суету. Через магазин, не магазин, короче. Так просто сюда не попасть. Придешь по карте, карта тебя отведет вообще в третье место. А на самом деле, ну, на разок чисто. Сам факт того, что ты здесь был по цене 6 билетов на автобус. А 6 билетов на автобус — это 6 разных довольно-таки интересных, по идее, мест. Такие дела. Хрен знает, да? Неплохо. Пойдет, в принципе. АН ВССР. Оранжерея. 59-й год. Прикольно. Вот эта штука я видел в интернете, друзья. Все это неплохо. О, там внутри растения цветут. Может, подойдем, посмотрим хоть в окошко, как это выглядит. Тем более я буду не один, кто это делал. К окошкам подходил. Видите, здесь есть следы. Такие дела. Вот так выглядит оранжерея. Видно вам, надеюсь. Там под цветом ламп искусственного, под цветом искусственного цвета цветут растения зимой и летом. Там под цветом искусственного цвета. Нет, там под цветом искусственного цвета цветут растения зимой и летом. Елочки всякие. Там, наверное, где-нибудь в уголочке, я думаю, подспрятался Канджубас, брос, прирос. Никому не скажу, не отвечу ни на один вопрос. Да, по-любому ему там было бы комфортно. Хоть посмотрели с вами издалека, как выглядит. Интересное такое здание. Можно сказать, старинное. И вот там тоже, видите, куча, в принципе. О, тут уже цветочки цветут.